Молитва на жреческий костер. Послание Богородицы Звездной Матери от 17 января 2023 года. Контактер Наяна Белосвет. Отрывок из консультации. Дитя, читай молитву за костры, что память жреческую хранят, что правят вето через сны. Читай и думай, каждый час пора приходит верить в вас. Вы — будущего страстные мосты, что строят матрицу и космос весь. Нести тебе и каждому в рассветный час молитву эту через глаз. Читай ты утром или днем, не вечером и ночью, пред огнем. Читай и думай, будет бег тебе по жизни и успех. Но где найти все те слова, чтобы поправить острова и жизнь во благо возвести? Читай, увидишь ты мосты. Отец, прошу за жречество костры, что будут тут и до поры. Прошу за предков, что слабы, что каждый раз одни гробы, а толку нет. Вся мудрость дней там растворилась через елей. От церкви нет потока бед, но радость тоже, ее нет. Прошу через мудрость дивных фраз открыть мне вето через глаз. Хочу увидеть я костры, где предки правят, что стары. Хочу унять в себе тоску, хочу отправить боль, труху, всю ветошь пыли и невзгод. Хочу я править Новый год. Прошу, Отец, костры пусть там горят все ярче через план. Прошу и буду вспоминать, где я читала через рать, где я смотрела через соль, где будет править лишь любовь. Прошу, костры мне покажи, пусть рот очистится от лжи. Аминь. Читай такое 100 раз, потом те сон, он через глаз. Потом еще читай раз 100, увидишь правое пальто. Увидишь матрицы ты край, он правый-левый, через рай. Увидишь всю реальность, что от тебя справа, повезло. Смотри, там будешь ты одна, потом с другими, что с утра. Увидишь душу ты свою, пора пришла жить через люблю.